Дело время, а потехи, как известно, и вот этот самый час потехи наступил. В Азии и Латинской Америке существует культ мужчины, культ мужского тела. Именно там на всех уровнях проводятся конкурсы мужской красоты, показы тела, выступления в ночных клубах. И вот уже 8-й год подряд там, на необузданном Востоке, проходит конкурс «Мужчина планеты». Самый красивый мужчина планеты. Конечно, нельзя относиться к этому конкурсу всерьез, как и вообще всерьез к конкурсам красоты. Мероприятие коммерческое, заплатил – участвуй. Европейцы и вообще белые люди уже не приезжают на этот конкурс, поскольку победителями все равно объявят своих. Но посмотреть на это действие в качестве развлечения для женщин, которые любят мужчин, для спортсменов, которые хотят сравнить накачанные мышцы, а также для всех, кому нравятся красивые и забавные. Конкурс проходит на Филиппинах, в Маниле. В течение недели конкурсанты катались на яхтах, спали, ели, фотографировались и субботним вечером собрались на заключительное мероприятие, пришли в сарай, и сарай этот громко называется концертный зал Палацио де Манила. Среди зрителей в зале жюри, спонсоры и обслуживающий персонал. Около 100 человек. Первый выход в плавках, выходят все конкурсанты. Смотрим. More than 8 years now. Man of the world, Malaysia. He loves to cook and always try to cook something new. Being physically fit is a no-brainer for him because he's a fitness trainer. He also sees to it that he cook his own food so he can have a balanced diet and nutrition. Man of the world, Angola. These hobbies include reading, exercising, and participating in community activities in this country. He also plays games for fun. He keeps himself fit through regular exercise and balanced diet. Man of the world, Ecuador. His hobbies include reading philosophy books, dancing, singing, and acting. That gives him to eat. He strictly follows a healthy diet and avoids sugar and junk food. He also regularly taking supplements and water in his best friend. He even works out for about an hour and a half every day. Man of the world, Vietnam. His passion is to work and help others. Every day, he hopes to wake up with positive energy. To keep himself fit, he doesn't just to work out, but also train his mind with positive outlook in life, and he sees to it that he can manage stress and discipline himself with life choices. Man of the world, Chile. His hobbies include exercising, living a healthy lifestyle, creating content, and spending quality time with his family. He keeps his body fit by maintaining discipline going to the gym and eating light during the week
nutrition and training. He also loves to create contents, playing video games, and helping others to become a better version of themselves. Man of the world, Spain! His hobbies include climbing, nature tripping, and to stay fit, he strictly follows a healthy diet and must work out 3 days in a week and climbing 2 days in a week. Man of the world, Taiwan! Being a chef, he loves cooking and eating. He also loves to travel and learning different cultures. To keep his body fit, he usually do workouts and running for an hour a day or more cardio exercises. He also follows a healthy diet. Man of the world, Colombia! His hobbies include working out, traveling, learning about new cultures, and creating contents. He keeps himself fit through regular training, healthy eating, and having a positive mindset. Man of the world, Dominican Republic. He loves playing basketball because it teaches him discipline and teamwork. Aside from that, man of the world, Dominican Republic also loves to cook and to travel because it inspires him to learn about new cultures. To keep his body fit, he maintains a balanced lifestyle. He works out regularly and always follow a healthy diet. Man of the world, Sri Lanka. His hobbies include traveling and dancing. He keeps his body fit by working out regularly and strictly following a healthy and well-balanced diet. Man of the world, Philippines! His hobbies include playing basketball, track and field, and keeping himself active by doing bodybuilding, calisthenics, and other physical activities or exercises. He keeps his body fit by working out and doing physical exercises. Man of the world, Costa Rica! He loves sipping his cup of coffee while watching sunset by the beach. He also loves visiting waterfalls in his country. He also practices yoga and Pilates during his idle time. Man of the world, Costa Rica also loves listening to positive podcasts, dancing with his friends, and most importantly, he loves spending quality time with his grandmother and family. Man of the world, Myanmar! His hobbies include donating to the places and people who need necessities, traveling to different places to know about our world. To keep himself fit, he disciplines himself to eat healthy food and regularly doing workouts. Man of the world, Puerto Rico! His hobbies include going to the beach, traveling, connecting with nature, and spending quality time with his loved ones. To maintain a healthy body, he eats healthy food and do physical exercises regularly.
Вообще подобные конкурсы очень забавны. 17 лет назад, когда официально родился наш сайт «Эхо Риги», ныне покойная президент агентства «Мистер Латвия» совместно с болгарской устроительницей устроили в Риге конкурс «Миссис Вселенная». Замужние женщины соревновались за право звания «Миссис». Ну, вот тоже действие происходило в ресторане. И поскольку за участие в конкурсе платятся большие деньги, каждая участница получает какой-либо приз. Кстати, как и сейчас, мы видим, участников награждают ленточками, дают какие-то звания. В данном случае сейчас оцениваются тела конкурсантов. Так вот, среди участниц была дама из России, из Рязани. Поскольку организатором конкурса «Миссис Вселенная» была дама из Болгарии, призы были болгарские. Рязанской даме досталось почетное звание «Миссис Пердита». Нет, никто не хотел ее обидеть. Пердита – это знаменитый болгарский дом моды. Но по-русски это звучит на вечере закрытия, который проходил в ресторане Кальтио Варте. Дама так обиделась, сорвала ленту «Миссис Пердита», бросила ее в урну и закричала: «Сволочи! Если я домой приеду с таким званием и покажу мужу, который оплатил мне участие в этом конкурсе, что я стала миссис Пердита», ой, скандал был месяц, не утихали страсти. Так вот, видите, мальчикам вручили ленточки, и сейчас, не снимая плавок, начнется выбор полуфиналистов. По мнению жюри, десятка лучших парней, которые примут участие во второй части конкурса.
Вторая часть появится на Эхо Риге очень скоро. Чтобы не пропустить, подпишитесь на наш канал или просто следите за обновлениями. Nakakaloka.